Здравствуйте, коллега, слушаю вас. Я по вопросу планирования своей научной работы. А что, если в качестве основных объектов для фармакологического изучения взять вещества растительного происхождения? Весь мир сейчас переживает натуропатический бум. Возврат к истокам, природным первоисточникам. Ваша идея заслуживает внимания. Но не следует идти на поводу у моды на лекарства. Ведь синтетические производные имеют бесспорные преимущества перед природными соединениями хотя бы из посыла о простоте их получения. Надо бы покопаться в литературе. Наверняка и в области фитомедицины есть прорыв, инновации. Приветствую вас, товарищи ученые. Служба доставки. Куда кантуем груз? Да, наверное, прямо сюда и заносите. Вон туда, в угол. Вася, заносим. Голубчик, да вы совсем не здоровы. Да что вы, профессор, это уже остатки былой роскоши. Вот дней 6-7 тому назад вообще очень плохо было. То в жар бросает, то в холод. Для твоей работы, Вася, что жара, что холод, а лишь бы голова нормально работала. В голове что творилось, прямо как у Жванецкого. Здесь помню, здесь не помню, здесь рыбу заворачивали. Поначалу, совсем плохо было. Голова гудит, в горле першит, температура высокая, говорить вообще невозможно. Сейчас, конечно, намного полегче, в принципе, стало. Температура 36,9. И вот что все делаю, ни пивка тебе холодного нельзя, ни этого, как его, мороженого, вот. Даже курить уже мне не хочется. От сигарет в прямом смысле уже воротит просто. Я и раньше-то, конечно, не курил, но сейчас так и подавно. И где это вы умудрились такую заразу подцепить? А все с чего начиналось? С тещиных блинов. Приехала мама на выходных, вся пылает от жара, температура по 38, кашляет. Говорит, аллергия у меня на сухой воздух, на нее у меня аллергия. Да, батенька, ну у вас и отношения. Да, это у нас взаимно. Такое чувство, что у меня вот-вот и сыпь появится, понимаешь? Так это при том, при всем, что я переболел в детстве коклюшем, скарлатиной, ветрянкой, всем, понимаешь? Я люблю кошечек, собачек, прошел сенокос в родной деревне. И спрашивается, на кого у меня аллергия? Думаю, моя мысль маме, конечно, не понравится. Но все равно у жены моей то же самое. И температура есть, но небольшая, правда, и кашель. Претерпелась, что ли? Ну, кашель ее тоже достает. Вы обратили внимание на состояние нашего курьера? Что скажете, коллега? Вы, профессор, сами учили, что по одному симптому диагноз ставить нельзя. Разве что имеет место патогномоничная симптоматика. А здесь кашель и слабость. Да при такой-то симптоматике все возможно. От банальной реконвалесценции после ОРВИ до нетипичного течения пневмонии, бронхиальной астмы или туберкулеза легких. Кашель – сложный рефлекторный акт, который возникает как защитная реакция при скоплении в воздухоносных путях слизи, мокроты, попадании инородного тела и позволяет очистить от них дыхательные пути. Кашель, выполняя защитные функции, должен освободить дыхательные пути и обеспечить нормальное дыхание. Появление кашля рассматривается как проявление несостоятельности физиологических механизмов санации трахеобронхиального дерева. По своему характеру кашель может быть сухим, непродуктивным, без выделения мокроты, и влажным, продуктивным, с выделением мокроты. С одной стороны, конечно, вы правы. Не так-то все и просто. А ведь нужно не только разобраться, что с больным, но и понять, чем можно ему помочь. Определить способы и средства борьбы с недугом. Уважаемый профессор, позвольте мне попытаться решить данную задачку. Ну, спросим. У данного больного, а именно так я расцениваю его состояние, имеются жалобы на один из наиболее часто встречаемых симптомов заболеваний органов дыхания – кашель. Несомненно. Кашель, по моим наблюдениям, носит непостоянный эпизодический характер, повторяется через неравные промежутки времени. Кашель явно не сухой, с умеренным количеством достаточно трудно отделяемой мокроты. Да, мне тоже хватило одного взгляда на салфетку, чтобы понять, что мокрота достаточно прозрачна и
без патологических включений. Визуально, естественно. Наблюдая за нашим больным, я заметил, что кашель вызывает болезненные ощущения, о чем свидетельствует выражение его лица и жест рукой. Однако голос не изменен, температура тела нормальна, да и другие угрожающие симптомы отсутствуют. Угрожающие симптомы при кашле. Кашель продолжается более 1 недели, и его интенсивность повышается. Кашель на фоне повышенной температуры тела выше 38,6 градусов, продолжительностью более 3 дней. Кашель на фоне устойчивого более 2 недель, повышение температуры тела до 37,5 градусов. Кашель сопровождается приступами удушья, одышкой, болью в грудной клетке или отделением густой зеленоватой мокроты. Кашель сопровождается отделением мокроты с прожилками крови. Кашель сопровождается выраженной слабостью, уменьшением массы тела, обильным потоотделением, особенно по ночам, ознобами. Интенсивный кашель в течение 1 часа без перерыва. Обильное отделение мокроты в результате кашля. Изменение голоса или нарушение голосовой функции на фоне кашля. А вы не обратили внимания на его внешний вид, общее состояние? Ну почему же обратил? Визуально кожа лица и видимые слизистые бледные, дыхание несколько учащено, со смешанной умеренной отдышкой, капли пота, выступившие на лбу, свидетельство наличия общей слабости. Вот-вот-вот, потливость, общая слабость. Так может протекать хронический бронхит, бронхиальная астма или, по чаяния, туберкулез или опухоль легких. У больного нет продолжительных приступов кашля со слизисто-гнойной или гнойной мокротой. Анамнестически он не упоминает об обострениях несколько раз в год. Значит, это не хронический бронхит и уж тем более не бронхиальная астма, о чем говорит отсутствие экспираторной отдышки, свистящего дыхания с дистанционными хрипами, да и полное отсутствие, собственно, приступов удушья. А по каким признакам вы можете исключить у него туберкулез или опухоль легких? Как вы справедливо подметили, профессор, мокрота пациента без патологических включений. Больной не отмечает стойкого субфибрилитета, в массе тела не потерял, а наоборот даже набрал. Так все же, может быть, к приступам кашля привело чрезмерное пристрастие к табаку? И у пациента бронхит курильщика? Или в самом деле аллергия на маму? Для бронхита курильщика у него маловат стаж. Интенсивность курения, да и кашель, откровенно говоря, нетипичен. Это не утренний с трудно отделяемой мокротой, иногда вызывающий рвоту кашель. А аллергия? Я внимательно слушал пациента и обратил внимание на то, что походы к стоматологу, а значит и местные анестетики, пациент переносит хорошо. Сенной лихорадкой не страдает. Более того, профессор, предваряю следующий вопрос, скажу, у пациента не коклюш. Им и как скарлатиной он переболел в раннем детском возрасте. Мой вердикт – реконвалесценция после ОРВИ. Да, пожалуй, клиника, имеющаяся у данного больного, сводится к паре синдромов – инфекционного воспаления и интоксикации. Я же говорил, такое сочетание синдромов наиболее типично для ОРВИ. Или в простонародье – простуды. Профессор, анамнез нашего больного во многом патогномоничен для ОРВИ. Начало заболевания острое, характерное для риносинтициальной инфекции. Насморк, чихание, лихорадка, кашель, боль в горле, что следует из жалоб, предъявленных самим пациентом. Эпидокружение пациента, классика жанра. Больная теща, принесшая вирус в семью, верная жена, разделившая тяготы ОРВИ с мужем. Характерная динамика заболевания в течение 5-7 дней. Наличие остаточных явлений в виде кашля и интоксикации. Отсутствие курению. Это, кстати, также может свидетельствовать о вирусной природе состояния, возникшего у пациента. Польщен. Поздравляю. С первой частью задания вы справились успешно. На вопрос «Кто виноват?» вы дали правильный ответ. Теща. На повестке дня вторая часть вопроса. Что делать? Дам вам немного форы. В средние века монахиня Хильдегарда Бингенская для лечения кашля и простуды советовала прием пижмы с добавлением ее в супы, торты или мясо. А что бы вы посоветовали сегодня
от этой напасти? Слава богу, 21 век на дворе. И подходы к лечению простуды несколько изменились. Благодаря научному прогрессу и химическому синтезу появилось великое множество синтетических лекарственных препаратов для лечения как кашля, так и простуды в целом. Ну, вот сколь блестяще вы справились с первой частью задания, столь же бесповоротно провалили вторую часть. Давайте-ка вернемся к началу нашего разговора. Ну как же ваш искренний интерес к истокам, природным первоисточникам? Испокон веков люди лечились средствами народной медицины и будут лечиться ими даже при самом высоком уровне развития научной медицины. Лес был первой аптекой, в которую наши предки обращались за помощью. Первые письменные упоминания о фитотерапии датируются 6000 лет до нашей эры. Однако сейчас, в эпоху увеличения количества синтетических лекарственных средств на фармацевтическом рынке, интерес к фитотерапии не только не угасает, но и повышается. Современные фитосредства по силе фармакологического действия отождествляются с синтетическими препаратами, и их популярность с каждым годом только возрастает. Преимущество поликомпонентных растительных лекарственных препаратов очевидно. Ведь максимального лечебного эффекта можно достичь благодаря сочетанию комплекса биологически активных веществ разных лекарственных растений, которые обеспечивают фармакодинамический синергизм. Причем не в виде простой суммации эффектов или аддитивного взаимодействия, а в виде потенцирования значительного усиления эффекта. Это позволяет не только получить лучший терапевтический эффект, но и избежать полипрагмазии. Благодаря естественному происхождению, а значит и физиологичности природных компонентов, значительно снижается риск побочных эффектов. На сегодняшний день во многих странах мира отмечается значительный рост промышленного производства моно- и поликомпонентных препаратов из растительного сырья. И, что особенно важно, на весьма высоком технологическом уровне. Подобные препараты отличаются стабильностью своего химического состава на протяжении рекомендованного фирмой срока хранения и удобством пользования. Голубчик, давайте проведем простой эксперимент по выживаемости ваших академических знаний. Назовите первое из лекарств, с которым у вас ассоциируется лечение кашля. Почему-то вспомнились только растения. Чабрец, плющ, первоцвет. Наверное, воспоминания из детства, когда бабушка отпаивала меня травами при простуде. Вот вам, батенька, и ответ на ваш вопрос. Это генетическая мудрость многих поколений наших пращуров. Это и на грани сакрального. И наука по-прежнему черпает знания из этой мудрости, докапываясь до самой сути лечебного действия растений. Итак, батенька, мудрость поколений плюс научная неудовлетворенность плюс фитониринг. Вот гарант успеха на поприще лечения простуды. Кстати, профессор, работая с литературой, я наткнулся на описание оригинального эксперимента с использованием специальной системы «искусственный нос». Так вот, в этом эксперименте показано, что тимол, который входит в состав эфирного масла чабреца, оказывает свое действие после всасывания в кровь, выделяясь легкими. То есть это как бы ингаляция изнутри. А о каком препарате вы говорите? Если не ошибаюсь, это были исследования препарата бронхипред компании Бионорика. Да, батенька. А ведь в бронхипрете интересно не только это. Растительный препарат бронхипред изготовлен по уникальной технологии фитониринга, суть которой заключается в стандартизации и тщательном контроле качества сырья и всех этапов производства, отборе растений, которые смело можно назвать лучшими из лучших. Действующими веществами препарата бронхипред в форме сиропа являются жидкий стандартизированный экстракт травы чабреца и жидкий экстракт листьев плюща, а в лекарственной форме таблетки, покрытые оболочкой, сухой экстракт травы чабреца и сухой экстракт корня первоцвета. Состав препарата бронхипред является яркой иллюстрацией фармакодинамического взаимодействия биологически активных веществ по типу потенцирования.
Так, например, выраженное секретолитическое и муколитическое действие бронхипрета обусловлено значительным суммарным содержанием сапонинов и эфирных масел во всех его растительных компонентах – чебрец, плющ, чебрец, первоцвет. Усиливают эти эффекты сапонинов и эфирных масел флавоноиды чебреца. Противовоспалительная активность характерна для экстрактов чебреца, тимол, плюща и первоцвета, сапонины, флавоноиды, дубильные вещества, аскорбиновая кислота. Такое воздействие на воспалительный процесс, который патофизиологически проявляется гиперпродукцией слизи, слущиванием поверхностных слоев эпителия и нарушением мукоцилиарного транспорта в патогенетическом лечении острого бронхита, очень важно. Под действием каротинов, первоцвета и плюща происходит обновление клеток мерцательного эпителия бронхов, тем самым улучшается пассаж мокроты. На молекулярном уровне синергетическое взаимодействие действующих веществ бронхипрета может реализовываться следующим образом. Компоненты чебреца связываются с бета-2 рецепторами бронхов, активируя образование циклического аденозинмонофосфата – ЦАМФ. Накопление последнего приводит к снижению содержания внутриклеточного кальция, препятствуя этим сокращению гладких мышц бронхов. Этим достигается бронхотическое действие. Кроме того, благодаря ЦАМФ активизируется выработка сурфактанта, что облегчает отделение мокроты и улучшает газообмен в альвеолах. В комбинации с плющом действие чебреца усиливается, поскольку сапонин альфа-гидерин увеличивает количество бета-2 рецепторов на клетках, пролонгируя активность лекарственного препарата. Вот вам типичный пример удачного сочетания вековых знаний и современных технологий. А как вы думаете, коллега, целесообразно ли рекомендовать этот препарат нашему больному? Или уже поздно пить боржоми? Думаю, не только не поздно, но и как нельзя вовремя. Помнится, что кроме тимола в состав чабреца, плюща и первоцвета входят сапонины. А это секретолитические и муколитические эффекты, изменение реологических свойств мокроты и ее эффективное удаление из дыхательных путей. Полифенольные соединения и эфирные масла известны своими противовоспалительными и противомикробными свойствами. Это наряду с действием сапонинов исключает возможность присоединения патогенной бактериальной флоры и развития осложнений, пневмония, обострение бронхиальной астмы, хронического бронхита, ну и других. Василий, вы все поняли? Бронхипрет лечит. Лечит эффективно, доступно и безопасно. Немедленно приступайте к лечению. Аптека через дорогу. Понял, что растительный препарат, а значит безопасный. И что если я не буду его принимать, то, снова заболею. Зато название я запомню сразу. Бронхипрет. Знаете как, выдавливает из легких всю болезнь. Не прет, не выдавливает, а лечит. Здравствуйте, девушка. А можно мне, пожалуйста, бронхипред? Здравствуйте. А что, у вас кашель? Да кашляю я. Вы мне бронхипред давайте. Мне его мой знакомый профессор посоветовал. Знакомый профессор, это, конечно же, хорошо. Но когда вы заболели, когда впервые проявился кашель? Да кашляю я уже где-то больше недели. Но сейчас уже значительно меньше. А началось все с простуды, все началось. И все было и сопли, и слезы. А что с температурой? Да, была. В первые дни повыше, 37 с копейками. Ну а сейчас уже меньше, 36,9. А кашель какой? Сухой или влажный? С мокротой. Знаешь, вот это все сидит вот тут внутри. Поначалу не можешь откашляться, а потом 3-4 раза кашлянешь, оно выходит слизь какая-то белесоватая или чистая. Хорошо хоть без крови. Да, бронхипред это ваш препарат. Но давайте определимся, какая лекарственная форма вам больше подойдет. А в какой бывает? Чтобы вы вот посоветовали, что лучше? Есть таблетки, есть сироп, а есть капли. Таблетки это для тех, кто лечится на ходу. Сиропы это лучше для деток, он сладенький. А вам я бы порекомендовала капли. Что, за те же деньги, что таблетки, что сироп? Только одно маленькое уточнение. Болезнями печени вы страдаете? А алкогольные напитки вы употребляете или как? Да что вы, девонька, я не пью, у меня же теща. Итак, мы определились. Вам подходят вот эти капли. Будете их принимать 3-4 раза в день по 40 капель. Если в течение 5-6 дней симптомы не пройдут, обратитесь, пожалуйста, к врачу.
А чем же запивать эти капли? Запивать нужно не менее чем полстакана воды, кипяченой или негазированной. Спасибо, девушка. Пошел я лечиться. Характерное для риностицизации. Вот оно и началось. Давай, еще раз. Фу. Здравствуйте, что вы кашляете? Прорыв, инновации. Не забыла. Подождите. Работая с литературой, я наткнулся на описание. Макроват. Ой, извините. Да что ж такое, 39, ёлки-палки. Потому сразу. Я забыла. Измененная А я забыла. Да вы совсем нездоровы. Слава Богу.